У дитинстві вона мріяла співати у міланській опері Ласкала. Однак любов до джазу, соулу та ритмен блюзу змінили плани співачки. Її голосом захоплюються Валерій Меладзе, Володимир Присняков та Микола Басков. Дівчина з маленького кримського села підкорила навіть серце зіркового красеня Джуда Лоу у студії сніданку з 1 плюс 1» Неперевершена Сусанна Джамаладинова. більш відома як Джамала. Нещодавно вона повернулась з Лондона і сьогодні розповість над чим працювала та як розважалась у столиці Великої Британії. Співачка Джамала у нашій студії. Доброго ранку. Доброго ранку. Джамал, ну вітаємо тебе. по-перше, з тим, що ти нещодавно буквально повернулася з Лондона. Да. Ми слідкували за тими податою за подорожі у соцмережах. Ти навіть змінила там місце проживання. Я б помітив. Ну приємно. не вже збираєшся <рес> там жити. Наблюдаєте. Ну як, звісно, я місяць жила там і поэтому. поэтому я решила сменить, чтобы люди, которые также следят за Facebook, понимали, где я сейчас, чтобы... Э, чтобы знали, где ты, где ты можешь искать. нет. Чтобы кредиторы с банка знали, где искать. Это мало. Я в Лондоне. Вот расскажи нам, пожалуйста, людям, которые в Лондоне не были, нашим глядачам будет интересно, что мы знаем про Лондон. Лондон is the capital of Great Britain. There is a lot of trees and flowers around London. Ух ты! Yes! Там за ривер из Лондона. Вот что такого красивого Лондона, Лондоне, что ты бы в раз за все? А я могу сказать, что определенно, что Лондон это все равно столица музыки, да, и э, э, не только там поп музыки, но и джазовой, но и академической. Первое, что я сделала, это я посетила Royal House Opera в Ковенгардене, да, находится известная королевская опера. То есть я по-настоящему почувствовала себя королевой. Это было невероятным событием. То есть был музычный туризм, Конечно же, я писала свой третий альбом. Это было главным мероприятием, которое я там осуществила. Вот, я скажу, что я много написала, потому что я очень была занята и походами на концерты, и знакомствами с очень известными людьми. Я посетила самые лучшие мюзиклы, самые лучшие спектакли, драматические и музыкальные. Мне было интересно все это посмотреть, потому что действительно я планирую, скажем так, целая команда людей планирует запускать такой мюзикл, мюзикл оперета, опера. танга последняя опера танга п 500 солы который называется марияды буэнос-айра mm -hmm. то есть уже а, в разработке находится декорация действующие э, герои оркестр и так далее то кастингги танцы... и Ну, там не будет особого кастинга, потому что там небольшой состав действующих лиц. Там Мария де Буэна Сайрос. Это ты? Да. Я так и подумал, что это ты. И еще несколько героев. Это очень интересный спектакль, который, опять-таки... Он, он и не мюзикл в, в полном смысле этого слова, он и не опера, он и не танцевальное как бы представление. Это вот абсолютно новый жанр, который мне бы очень хотелось, чтобы увидела наша страна, ну. и возможно это будет как бы старт Киев, возможно это будет летом, и потом бы, конечно же, хотелось бы проехаться по всей Украине с этим спектаклем. Будем ужинать. А сама за сейчас рамок самого это от нашего спонсора торговельной марки Яковс Монар». Знаешь, я думаю, что каждый украинец хоть что-просто там себе на рік планує кудись поїхати, mm -hmm. відпочити. Е, яка наступна країна, куди б ти хотів потрапити? Я только сегодня говорила от кремерки о том, что мне, конечно, когда я была в Лондоне, жадностью смотрела на все фотографии людей, кто, которые находятся в лете сейчас, да? То есть это Таиланд, там, -то хочет? Конечно, хочется солнца, потому что в этом году я, я, У меня был выбор, да, но я решила свой отпуск сознательно, свой отпуск после новогоднего отпуска потратить на... с, с пользой. И насчет Сотрудничество действительно завязалось одно очень интересное, одно очень интересное знакомство и встреча с автором песен, она сотрудничала. С Анастейшою певица Анастейші это писательниця. Вот і вот мені посчастливилась не познайомиться, і ми вже написали одну песню. Ну клас, мучикат. Вот. Так, а, так а, что да. А, а, а план грандіозний нагадай, що Мария де Джамала була в гостях а сніжентів. А ми, ми продовжимо. Доброго ранку.